О, старый город. Это Восточный базар. Já. Очень интересное сооружение. Они делились на две категории. Это турецкий базар. Вырвались оттуда, и это хан. Что такое хан? По-русски это постоянный двор, это не совсем то. А по-тюркски это был караван-сарай. То есть место, где торговля сочеталась с гостиничными рядами, что и мы видим здесь. Таких ханов, они были в районе Халка, недавно их было 5. Это был самый большой вещь на закрытии. Раньше все было. Непонятно почему написали Сахана и все, опасность. Вот это место, оно очень колоритное. Смотрите, 32 столба, там столба, как это звучало. Столбы явно из руин Швейцарии. Это все город. Мечеть. А, стены. Как новая. Не понимаю. Восстановили, что ли, стены?
Цивилизация. Да, кафешка. Шабак не работает.